Сухой кашель, плохо откашливается. Возьмите сок алоэ с бронхолегочной, перемешайте по столовой ложке 3-4 раза в день. На второй день начнет так откашливать, так чистить бронхи ваши. В одинаковых пропорциях прополис, алоэ и мед. Все перемешали по столовой ложке перед едой 3-4 раза в день. Лечит, только если язва не кровит. Лечит язву желудка. Натуральный сок алоэ можете найти Алматы. Магазин «Таежные травы» на Манганской 51 и торговый центр «Марк Вилледж» на Рихарда Зорге 18. Приходите, всех ждем. Отправка по всему Казахстану.